секретный способ скорой помощи при ОРВИ, который называется ароматерапия. При высокой температуре сделайте следующее. Капните 3-4 капли вот этих масел на влажное полотенце и протирайте им лоб, подмышки, стопы, либо в диффузор и дышим. При насморке и заложенности носа вам могут помочь вот эти масла. Капните в диффузор и дышите всю ночь. А какие еще масла и как могут помочь при ОРВИ, читайте в описании.